Сегодня я хочу проповедовать из книги Исаии, 55 глава Исаия, 10 по 13 стихи. 10 по 13 стихи. 10 по 13 стихи. 55. Давайте будем читать. Как дождь и снег не сходит с неба, и туда не возвращается, но наполняет землю и делает ее способную рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. Итак, вы выйдете с весельем и будете проживаемы с миром. Горы и холмы будут петь перед вами песен, и все деревья в поле рукоплескают вам. Вместо терновика вырастет кипарис, вместо крапивы вырастет мирт. И это будет во славу Господа, знамение вечное, несокрушимое. Я проповедую сегодня на тему Слово Божие подобно дождю и снегу. Во, так напишите. Это я там пропустил падеж. Бывает. Да. Подобно чему? Дождю и снегу. Я вспомнил. Аминь. Братья и сестры, я хочу, чтобы вы знали, что Бог есть Бог заботы. Если Бог что-то создает, образует, Бог благословляет его. То, что Бог произвел, то, что Бог создал, то, что Бог образовал, Он благословляет. Бог способен благословить его творение. Бог, Он не как мама, которая бросает своего ребенка. Нормальные родители это не делают, тем более Бог. К чему я веду? Почему я говорю об этом? Потому что написано, что как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но наполняет землю и делает ее способной рождать и произвращать. Видите, Бог создал землю, но Бог также знает, что земля будет бесполезна, без пользы, если он не даст таким же образом и дождь, и снег. Земля была бы не способна произрастать или производить какие-то творения, какие-то культуры или какие-то плоды без дождя и без снега. Мы это знаем, правда? Потому что Бог создал землю. Бог знал, что нужно земле, чтобы земля начала быть полезна людям. Бог все время и во всем творении Бог предусмотрел тебя. Слушайте внимательно. Когда Бог создал землю, Бог думал о тебе. Каким образом сделать эту землю так, чтобы она произвела вещи, которые тебе будут полезны? Когда Бог создал мир, Он думал и создал воздух. Потому что Он говорит, тебе будет плохо жить без воздуха. Когда Бог создал мир, Он предусмотрел твой вкус. Есть природы. Он создал деревья. Он создал разные листья. Он создал красивые деревья, разные. Чтобы тебе понравилось. Чтобы ты не жил просто в такой зале, в какой комнате всю жизнь. Чтобы ты мог когда-то выйти на природу и наслаждаться природой. Бог имел тебя в виду. Аминь. Но больше того, Бог создал землю. И сделал землю источником питания для человека. Земля должна была
дать нам все то, что мы имеем. Любой стране, где нету сельского хозяйства, это бедная страна. Если эта страна не сможет накормить себя, если в любой стране нету способности рожать, если земли нету, то беда этой страны. Аминь. Вот. И Бог это знал. Но даже если даже самая лучшая земля, но если не будет дожди и не будет снега, то катастрофы жителям этой земли. Вы согласны с этим? Аминь. То есть Бог заботится о своих людях. О всем том, что Он делает. Давайте откроем Евангелие от Луки. Евангелие от Луки, 12 глава. Евангелие от Луки, 12 глава. Евангелие от Луки, 12. 22 по 28 стихи. И сказал ученикам своим: поэтому говорю вам, почему Бог говорит нам это? Поэтому говорю вам, потому что я забыл, Бог, Иисус учит. И говорит, Бог заботится о своих творениях. Ты есть Божье творение. Кто знает, что Он есть Божье творение? Мы все это знаем. Это элементарно. Но Иисус продолжает и говорит, потому что Бог заботится о своих творениях, потому что Бог заботится о своих, поэтому говорю вам. Он говорит, не заботьтесь для души вашей, что вам есть. Не для тела, во что одеться. Душа больше пищи, и тело больше одежды. Посмотрите на воронов, или на воронов. На воронов. Они не сеют и не жнут. Вы в курсе об этом? Они не сеют, и они не жнут. И нет у них ни хранилищ, ни житниц нет у них. И Бог питает их. Сколько живи лучше птицы. Кто согласится в том, что Он лучше птицы? Кто-то думает, что животные лучше их. Едете в Индию. Не только в Индию. Есть некоторые жители Украины, которые больше любят собаку, чем людей. Они готовы драться с соседями до завтра. Они могут ссориться с кем угодно. Но когда они видят собаку, ой-ой-ой, ласочка, ой-ой-ой, ласочка, ой-ой-ой. Они вдруг становятся какими-то добрыми. Бывает. Я знал таких людей. Когда они ходят в магазины, драки, какой-то скандал. С соседями, какой-то скандал. На работе, драки. А потом ты в воскресенье смотришь, они гуляют с собакой. Даже есть некоторые, которые ходят по городу, чтобы собирать птицы и собаки и кормить им хлебом. А ты попробуй спроси у них куска хлеба. Никогда в жизни не дадут. Есть такие. Есть люди, которые думают, что птицы и животные, и собаки лучше, чем людей. Но слушай, истина заключается в том, что даже и птицы, и собаки, Бог заботится о них. Если ты не будешь кормить свою собаку, она не умрет с голода. Если просто выпустишь его на свободу, он найдет, что кушать. Бог подаст ему, что кушать. Библия говорит, что вороны, они не сеют, вороны, они не сохраняют, не собирают урожай, но Бог заботится о них. Бог заботится о птицах, Бог заботится о собаках, о животных. Бог заботится о них. Мы думаем часто, что если мы не будем кормить собаку, бедные собаки ходят без хозяева, но хорошенькие такие. Пойдем. Ты подожди меня здесь. Каждый день 3 часа я буду приходить тебя кормить, хорошо? Очень часто мы думаем, что если мы не будем кормить собакам, то они умрут с голодом. Это ложь. Бог кормит их. Все равно Бог ему посунет, что кушать. Все равно Бог ему даст, что есть. Ты просто освободи его. Чтобы он жил нормально, как Бог его создал. Вы увидите, что он не умрет с голодом. Бог говорит, Он заботится о своих. Бог
nie jest sadist. Bóg nie jest mušenik, musiciel. Bóg nie jest musiciel, который просто хочет получить удовлетворение от того, что кто-то мучится или кто-то страдает. Бог создал что-то, и Он беспокоится об этой вещи. Бог заботится об этой вещи. Но дальше пишется, да, и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на 1 локоть. 26 стих. Итак, если и малейшего сделать не можете, что же заботитесь о прошлом вашей жизни, значит. 27 стих. Посмотрите на лилии, это цветы уже, или на розы, как они растут, не трудятся, не придут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. Если же траву на поле, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, то тем более вас, маловеры. Братья и сестры, если ты будешь заботиться о чем-то, прими решение сегодня, что о чем угодно, но только не о том, как не жить. Что мне не кушать или что мне. Вообще, прими решение, что ты не будешь заботиться ни о чем. Несколько лет тому назад я принял это решение. Я принял 3 решения. Господь, я никогда не буду бояться, потому что ты есть у меня. Я принимаю это решение. И каждый раз, когда страх приходит в мое сердце, я иду к Богу. Я лучше закроюсь, помолюсь, пока этот страх не уйдет, чем бояться. Я не вытерплю. Я не могу. Я просто именем Иисуса. Люди мне сообщают такие известия, как будто самая большая катастрофа. Я говорю, хорошо. Слава Богу. Бог в контроле. Потому что я уже принял решение никогда не бояться. Второе решение, которое я принял решение никогда не переживать и не волноваться ни о чем. Как бы мне не было тяжело, какие бы вопросы у меня не было, я не волнуюсь. Я ободряю себе Господом. Потому что Бог дал нам не духа боязни, но духа силы, любви и целомудрия. То есть я не переживаю ни о чем. И третье, о чем я принял решение, я не помню. Да, ропот. Спасибо, я уже однажды сказал, он помнит. Я принял решение никогда не роптать, не жаловаться на жизнь. Ни на себе, ни на людей, ни на Бога. Я всегда говорю, даже если плохо, я сказал, Господь, ты знаешь, как повернуть то, что плохо на хорошее. Аминь. Потому что Он знает, как творить и развернуть благо то, что дьявол намерен на зло. Аминь. Поэтому, если ты знаешь Бога хорошо, ты перестанешь переживать. Не только о том, что кушать, не просто о том, что есть, не только о том, чем одеваться, но ты начнешь понять о том, что если Бог заботится о птице, неужели Он забыл обо мне? Слушай, я не верю, что Бог забыл обо мне. Если Бог не забыл собаку, если Бог не забивает воронов, тем более я спасенный человек. Я искуплен Его кровью. Он за меня умер. Неужели после того, как Он уже отдал свою жизнь за меня, теперь Он принимает решение забить? Я не верю в это. Даже если я упал, я согрешил, все равно не забил. Потому что он говорит, я не покину. Он не покинет меня. И Он не оставит меня. Только если я Его оставлю. Поэтому слушай. Если ты в этом зале сегодня, или ты по экрану смотришь, или на лестнице стоишь, слушай. Не позволь дьяволу тебя ввести в заблуждение, что Богу все равно в отношении тебе. Богу не все равно. Бог знает, что Он делает. Ты говоришь, я молюсь, Он ничего не делает. Он все благословляет, меня не благословляет. Я прошу, я живу хуже собаки. Слушай, если ты живешь с Богом, ты думаешь, ты хуже собаки сейчас живешь?
Aona bishal. Shobi yani shobi tene zabotisa. Showam pa zabotisa tebe. Ifrodi bi oni zabotisa da. Подожди. Тот, кто смеется последним, лучше смеется. Бог все еще даст тебе улыбку. Подожди твое утро. Бог так создал мир. Есть утром, есть утро, а потом есть днем, разгары света. Есть потом вечер, а потом идет ночь. И в твоей жизни ты не сможешь нарушить этот порядок. Будет у тебя рассвет, будет у тебя сумерки, будет у тебя вечер, и будет у тебя ночь. Однажды каким-то образом, каким-то направлением будет ночь в жизни каждого человека. Но слушай, кто из вас не в курсе, что после всякой любимой, после любой тяжкой, темной ночи наступит славное утро. Бог заботится. Но если это есть время твоей ночи, Бог же не нарушит этот порядок. Он не уберет ночь ради тебя, чтобы только солнце заехало, потому что ты переживаешь. Он же говорит, не переживай. Дожди твоего утра. Ты дождешь твое утро. Просто доверься Богу. Это может быть моя ночь, но я знаю, что моя славное утро наступает. И это будет так. Есть Бог на небе. Ты служишь этому Богу. Тем более, когда ты был в миру, Он тебя спас. Как тем паче сейчас, когда ты уже с Ним. Давайте вернемся в Исаия. Это все равно не моя проповедь. Исаия 55 глава. Мы выяснили, что Бог создал землю. И Он знал, что земля не принесет никому пользу, если Он не даст дождь и снег. И Он начал давать дождь и снег, чтобы орошать землю. Чтобы земля могла рождать и произращать. И чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. И 11 стих говорит нам, итак, так и слово мое, которое исходит из уст моих. Братья и сестры, Бог сравнивает его слово с дождем. И с дождем, и снегом. Что это значит? Бог знает, что земля без дождя и без дождя, без снега, она бесполезная земля. Она никому не нужна, ненужная земля. И Бог говорит, что мое слово то же самое. Мое слово таким же образом. Слушай, земля сама полезная, да. Любой человек, это как земля, это как человек тут. Человек, ты создан прекрасным. Ты имеешь потенциал стать кем-то. Ты имеешь потенциал произрастать что-то. Ты имеешь потенциал рождать вещи, идеи, технологии, бизнес, направления, какие угодно. Ты имеешь это способность, ты имеешь это потенциал в себе, потому что ты Божье создание. Но любая земля без снега и без дождя бесполезна. Она ненужная, она слабая, она бесполезная. Таким же образом, человек, который живет без Слова Божьего, потому что Бог говорит, что это подобно на мое слово. Его слово подобно на снегу и на дождя. Если ты живешь, какая бы твоя жизнь не была прекрасная, все равно что-то не хватает без Слова Божьего. Мне все равно, насколько ты живешь прекрасно. Мне все равно, что ты заработал в жизни. Насколько ты кучу денег заработал. Мне все равно, в каком доме ты живешь. Мне все равно, какой должность ты занимаешь. Если ты не живешь Словом Божьим, если ты не живешь с Богом, с Словом Его, именно Словом Божьим, Слово Божье не приходит в твою жизнь каждый день, что-то не хватает. Посмотрите на любую землю. Не важно, какие ископаемые там. Если не будет дождь, что толку? То же самое. Что толку человеку, если он приобретет весь мир, а душу свою повредит, погубит? Что пользу человеку? Это
to tak podobne na человеку, который живет без Слова Божьего. Но заметьте себя, что там. Иисус в этом стихе, 10 стихе, он говорит, что Бог дает дождь и снег с неба, чтобы, как там написано, посмотрите, это 10 стих еще раз. Есть что-то, которое вы должны понять здесь. Дождь и снег не сходит с неба, и туда не возвращается, но наполняет землю и делает ее способную рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Послушайте что-то интересное. Оказывается, что то, что дождь идет с неба на землю, это еще ничего не скажет. Чтобы она дала, чтобы земля дала, чтобы обогащать землю, и чтобы земля дала семя. Кому? Смотрите этот стих. Кому? Сеющему. Слушайте, только сеющий, кто сеет, или земледельцу, только земледелец может получить пользу от земли, потому что он там сеет. Только земледелец может получить семя после того, как дождь и снег орошает землю. Только земледелец, тот, кто работает над этой землей, получает оттуда прибыль, получает оттуда пищу, получает оттуда семя. Поймите, братья и сестры, если мы поедем несколько километров от Киева, мы увидим много земли, но они не обделаны. Никто не работает над ними, или как мы говорим. Обрабатаны. То есть никто не работает над ними. Мы все ходим в фабрику, мы все ходим, мы хотим работать в какой-то фирме и так далее. Но если вы поедете в Винницкой области, или Хмельницкой области, Хмельницкой области, вы увидите, что вся земля, люди работают на земле. То же самая земля, украинская земля. Тот же самый снег падает на украинскую землю, на Хмельницкую землю, Киевскую землю и Винницкую землю. Эти люди получают и собирают все урожаи украинские и продают нам в Киеве. И та же самая земля здесь. Мы живем на той же самой земле. Но если мы не будем копать, мы не земледельцы, мы не работаем над землей, оно нам ничего не дает. Написано, как дождь идет с неба, снег идет с неба, чтобы орошать землю, чтобы земля произвела и производила и дала семя кому? Только человеку, который ищет, который сеет, который трудится, чтобы дать семя сеющему, а также дальше написано, и хлеб тому, кто ест. Хлеб тому, кто голоден. Или кто ест. То есть, если ты не будешь сеять семя, и вместо этого семя вы можете найти какое семя? Пшеницы. Если ты не посеешь, ты не имеешь права получить хлеб. Если ты не получаешь хлеб, ты не можешь есть. Земля дает семя сеющему, и сеющий затем уже может иметь право хлеб заработать и есть. Аминь. То есть земля может дать только трудящемуся. Хлеб, как написано, кто есть, тому, кто есть. Он дает хлеб тому, кто есть. Допустим, если ты не кушаешь, ты не ешь хлеб, допустим. Есть некоторые люди, которые не едят хлеб. Этот хлеб тебя не привлекает. Но если ты голоден, и ты ешь, ты кушаешь хлеб, ты побежишь туда. Ты был бы рад, потому что хлеб принадлежит тому человеку, кто кушает, кто может кушать, кто голоден. И Библия говорит, давайте вернемся к 11 стиху, что мое слово подобно на это. Братья и сестры, многие из нас ходим в церковь, и мы говорим, почему кто-то свидетельствует, я не свидетельствую. Почему Бог кому-то дает, мне не дает. Почему у кого-то получается, у меня не получается. Почему кто-то исцеляется, я не исцеляюсь. Это зависит от твоего отношения к Слову Божьему.
Написано, что земля даст хлеб, или дает хлеб только сеющему. Ты должен взять Слово Божье, которое ты слышишь, и посеять ее твоей жизни. Использовать Слово Божье в твою жизнь, твою ситуацию, твои обстоятельства. Брать конкретно это Слово и использовать. Не просто посидеть в церкви и слушать. Я хожу в церковь и исполняю обязанности. Кому? Поэтому ты не изменяешься. Ты говоришь, что я хожу, но ничего не меняется. Я такой, как и я был. Конечно. Ты же не инвалид. Даже если земля, ты живешь на земле, и дождь падает на эту землю, и снег падает туда, если ты не пойдешь сеять или искать что-то на этой земле, ты ничего не получишь. Слово Божье работает в нашей жизни по мере того, как мы применяем или применяем это слово в нашу жизнь. Насколько ты применяешь Слово Божье в твою жизнь, конкретно. И он говорит, что ибо слово мое не возвращается тщетным ко мне. Вы заметили это там? Слушайте, это слово, которое мы проповедуем здесь, хочешь, не хочешь, кто-то получает что-то от него. Кто-то получает благословение, а кто-то уходит таким же, как он пришел. Чья-то жизнь меняется кардинально, радикально. Все, процветание, деньги, бизнес, приложение, все получается. А у другого, как не получилось, так и не получается. Это зависит от того, насколько ты применяешь слово. Он говорит, что чтобы дождь идет с неба, и снег, чтобы земля рожала и произвела вещи, и чтобы дать семьи, и только сеющему. Посей, научи сеять Слово Божье в твоей жизни. Научи определить свою жизнь со Словом Божьим. Научи пророчествовать по Слову, стоять на Слово. Допустим, эта женщина, где она, ребенок, внук, что-то случилось с внуком. Женщина, когда беда случилась с внуком, ты говоришь, а у меня тоже что-то случилось с внуком, но молился, ничего не получилось. Видите, что она делала, как она молилась, и что-то получилось. Она открыла Библию и нашла место соответствующее ее обстоятельства, ее проблемы. И начала там ставить имя ее внука, и произносить, и провозглашать. Она тем самым сеет это слово в ее жизнь. Ты есть земля, твое сердце есть земля. Тебе надо взять каждое слово Божье и сеять это слово в твою жизнь, твое сердце. И только то слово, слушайте вы, которое ты сеешь, которое посеяно в вашем сердце, только она способна дать вам пользу, когда вам нужно будет. Мы очень часто знаем слово в голове, но мы не трудились над тем, чтобы его посеять в нашем сердце, чтобы кушать, чтобы разработать внутри нас, чтобы размышлять об этом, чтобы жить, чтобы, это стало посеяно в нашей жизни. Но кто и так же знает, что посеять сеющему написано, это дает семя сеющему. Сеющему не обязательно сеять на своей поле. Сеющий может дать, он может посеять другое поле. И Слово Божье приносит пользу. Не только тебе, когда ты сеешь, только в твою жизнь. Но посеять Слово Божье тоже в чужие жизни, в другие жизни. Помогай кому-то, расскажи кому-то о Боге, расскажи кому-то о Слове, расскажи кому-то об откровении, которое ты получил. Тем больше ты рассказываешь кому-то о том, что ты уже получил в Слове, тем лучше тебе. И такое же Слово тоже производит или не принесет что-то в твоей жизни. Принесет тебе пользу. Хлеб нужен только голодному. И эта земля дает хлеб только тот, кто есть. Кто голодный. В другом переводе на английском написано, что и дает хлеб голодному.
Земля дает хлеб голодному. Братья и сестры, уровни и масштаб твоего благословения во многом зависит от того, насколько ты голоден по слову, по Богу, насколько ты жаждешь. Земля может принести хлеб, но ты не голодный, ты не кушаешь. Только тому, кто есть. Ты голодный, развивайте свою жажду. Вы знаете, я служу Богу, я пастор, но я обнаруживаю у себя, что часто мне не хочется читать Библию, не хочется ничего делать, но я должен себя составлять, потому что я знаю, что это моя плоть. И дьявол меня увозит в сторону, чтобы не считать. Чтобы чем угодно быть занят, но не только словом. Потому что когда у меня теряется голод по Слову Божьему, когда у меня теряется жажда по Слову Божьему, тогда Слово Божье становится менее эффективно в моей жизни. Менее эффективно. Становится вообще бесполезно. Кто-то слышит то же самое Слово. И произносит, он прыгает, радуется, он радуется, все получается у него. Потому что у меня нету жажды. Посмотрите на землю. Если дождь придет на землю, где уже была палета, уже вода там есть на этой земле, и вы еще воду, она больше не впитывает, все. Но если сухая земля, и вы принесете воду туда, она побыстрее будет сосывать эту воду внутри. То же самое с нами. Мы должны создавать голод внутри себя. Постоянный голод. По Слову Божьему. Больше углубляться. Больше что-то знать. Я, допустим, принял решение для себя. Минимум час тратить на Слово Божьем. Получается, не получается, я буду там голову то и сюда. По-разному буду читать. Разные издания, разные переводы Библии, разные интерпретации. Я буду все равно читать. И я обнаружил, что тем больше я провожу Словом Божьим, размышляю. Вообще это улучшает мою жизнь. Улучшает мое настроение. И это делает Божьему Слову работать быстрее в твоей жизни. Давайте откроем 2 Коринфянам. 2 Коринфянам 9:10. Не пренебрегайте Слово Божие. 9 глава 10 стих. Жаждите по Слову, живите по Слову, читайте Библию. Особенно Новый Завет. 9 глава 10 стих. Я считаю. Дающий же семя сеющему и хлеб, пищу, подаст обилие посеянному вами. Послушайте, что написано. Подаст обилие чему? Посеянному нами. Бог благословит только то, что ты посеял в твою жизнь. Он подаст обилие только те вещи, которые ты посеял. Допустим, я посеял свою жизнь слова веры, что я не буду бояться. Бог говорит, что я подам обилие посеющим, по то, что ты уже посеял. Значит, когда проблема придет, Бог, я уже посеял это слово о том, чтобы не бояться в себе. Когда ситуация придет, Бог подаст обилие моей веры, чтобы не бояться. Если я посеял в свою жизнь, чтобы не болеть, слово о здоровье, слово Божие, я уже посеял. Иисус говорит, что Он подаст обилие, именно то, что я посеял. Когда мне нужно будет исцеление, я могу рассчитываться на это. Бог дает обилие тому, то, что я сеял. Заметьте себе этот стих, 10 стих. Дающий же семя сеющему. Бог дает семя кому? Сеющему. Бог не благословляет лентяя, даже в духовном мире. Тебе надо сеять, чтобы Бог, только сеющему Бог дает семя. Ты хочешь, чтобы Слово Божье работало в себе? Работай на Словом, слушай побольше Слова, слушай побольше проповеди и считай Слово. Дает семя сеющему, и хлеб пищу подаст обилие. Он подаст обилие посеянному вами. Что ты сеешь в твою жизнь? Если ты сеешь только порнографию, когда проблема придет, тебя в Голливуд пойдешь и ищи ответ. Потому что ты ничего полезного не посеешь в свою жизнь, ничего не поможет.
Но если в это время ты уже посеял Слово Божье в себе, Бог дает обилие. То, что ты посеял, то и будет. То же самое, когда ты смотришь в основном фильмы какие-то ужасы, а потом ты спишь ночью, только одни ужасы. Потому что дьявол тоже дает обилие того, то, что ты посеял. Над чем Бог будет работать на твоей жизни, это то, что ты уже сеял в себе. Над этим только Бог будет работать. Бог даст обилие посеянному вами. Поэтому посей Слово Божье в свою жизнь. Посей Слово о здоровье, об исцелении, о силе, о крепости, о вере, о процветании. Вникни в Слово. Выясни, что Бог хочет для тебя. И принимай это для себя. И Бог благословляет. Бог дает семя только сеющему. Бог дает хлеб только голодному. Развивай твой голод по Слову Божьему. Давайте вернемся в Исаия. Исаия 55, 10 стих еще раз. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но наполняет землю и делает ее способную рожать и произвращать. Братья и сестры, вы поняли, что это как Слово Божье. Это снег и это дождь, это Слово Божье. Братья, слушайте. Когда Слово Божье приходит в твою жизнь, Бог делает твою жизнь способна. Что делать? Способна рожать и способна произвращать. Вы слушаете, что я говорю? Тем больше ты принимаешь Слово Божье в твою жизнь, тем больше способности раскрывается в тебе. Тем больше силы раскрывается в тебе. Тем больше способности ты приобретаешь. Кто обнаружил, что с тех пор, как он пришел в Богу, в церковь, у него открылись какие-то новые способности, какие-то вы обнаружили, именно честно. Что-то прибавилось к вам, что-то, либо вы лучше начали говорить, либо вы лучше начали рисовать, либо какие-то, что-то раскрылось. Потому что написано, Слово Божье дает вам, это как дождь, который падает на землю, на почву. Она делает вашу жизнь вообще способна произвращать. Она вообще орошает вашу жизнь, обогащает вашу жизнь. Человек, который пребывает в Слово Божье, не беднеет. Ты не можешь беднеть только потому, что ты читаешь Слово Божье. Ты можешь только обогащаться. Аминь. Чтобы она давала семя тому, кто сеет. И эта земля твоя, твоя жизнь, получит семью, твоя жизнь получит благословение, насколько ты сеешь, насколько ты желаешь сеять. Насколько ты желаешь трудиться, сеять Слово в твою жизнь других людей, и хлеб тому, кто голоден. Хлеб голодному. Жаждите Слова. Жаждите присутствия Божия. Жаждите познать Его. И Божья Его благодать придет в вашу жизнь. Аминь. Дальше, 11 стих. Так и Слово Мое, которое исходит из моих уст, оно не возвращается ко мне тщетным. Мы не спорим о том, что Слово Божье не тщетное, не возвращается к Нему тщетное. Вы слушаете меня? Мы не спорим об этом. Иисус заявляет нам, мое Слово не возвращается ко мне тщетным. Допустим, 2 наркомана пришли в церковь. Один освободился, и другой не освободился. И ты говоришь, я же был в той церкви. Я колюсь. На меня не действует. Гипноз меня не берет. Какой гипноз? Мы вообще не занимаемся гипнозом тут, дорогой, чтобы ты знал. Я же все равно такой, как я был. Это зависит от тебя. Это зависит от твоего желания. Это не гипноз, между прочим. Это ты принимаешь решение. Жить по слову или нет. Заниматься словом или нет. Жажда слова или нет. Но чтобы ты знал, на всякий случай, Слово Божье не возвращается к нему тщетно. Это Слово все равно кого-то освободит. Кого? Кто хочет. Кто жаждет. Это Слово все равно кого-то исцелит. Ты говоришь, что я больной, я был в вашей церкви 1 раз, и у меня болезнь не ушла. Слушай, мы не исцелительством занимаемся здесь. Ты должен открыть свое сердце для Бога.
И дать Богу знать, что ты серьезный о нем. Я хочу это слово взять. Я принимаю это слово в свою жизнь. Я принимаю это слово в свою ситуацию. Это слово меня изменит. Я верю Богу, что я победу, что я преодолю, что я пройду через эту ситуацию. Я верю в Тебя, Господь. Я верю Твоему слову. Я верю в то, что Ты говоришь. Я буду делать то, что Ты говоришь. Когда ты имеешь такое отношение к Божьему слову, Бог уважает таких людей. Он дает семя только сеющему. Принимай слово и сей твою жизнь. Тогда это будет принести пользу. Вы слушайте меня. Поэтому, когда ты говоришь, я был в вашей церкви один раз, и ничего не произошло. Конечно, ничего не произойдет. Но посмотри на других, которые были, у кого что-то произошло. Почему кому-то это принесло пользу, а тебе нет? Потому что ты не принимаешь Слово Божье всерьез. Кто-то принимает Слово Божье всерьез, только когда речь идет об исцелении, о чудесах, о каких-то благословениях. А когда ты говоришь, что будь христианином, будь порядочным человеком, не ругайся, не укради, не занимайся грехом, не уважай людей, люби людей. Зачем это? Он только благословение хочет. Поэтому твоя жизнь не меняется. Твой голод должен быть по Слову Божьему, все, что он хочет, что он говорит слово. Если Бог хочет, чтобы твой характер изменился, возьми Слово Божье. Если ты тоже хочешь, Бог это изменит. Аминь. Каждый из нас должен продолжать работать над собой через Слово. Каждый из нас должен продолжать принимать Слово Божье, чтобы улучшить те качества или те элементы нашей жизни, которые что-то не хватает. Может быть, вы пришли в церковь, конечно, вы больше не колитесь. Конечно, вы больше не пьете. Или вы больше не делаете такие явные грехи. Но вы знаете, что еще что-то, вы можете ссориться, допустим, вы можете раздражаться, допустим, вы можете что-то другое делать. Конечно, у всех нас это есть. И до конца жизни у тебя будет какая-то проблема с характером. Поэтому мы берем Слово Божье. Мы применяем Слово Божье. И принимаем Слово Божье к своему обстоятельству. Мы используем, чтобы менять свою жизнь, чтобы менять свой характер, чтобы менять свои отношения к жизни. Аминь. Мы нуждаемся в Слове Божьем все время. 11 стих говорит, так и Слово Мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. Братья и сестры, поверьте мне, Слово Божье всегда работает. Ты сказал, кто-то получил сюда, я не получил. Это не Бог виноват. Это не Слово Божье виноват. Это как дождь и земля. Это как снег и земля дает семя только сеющему. И только голодному дает хлеб. Ты должен поглядеть по Слову Божьему. А также 12 стих. Итак, если вы примете Слово Божье таким образом, как дождь и снег, и как земля, если вы примете Слово Божьему так, как написано, дальше пишется. Итак, вы выйдете с весельем. Я еще не видел человека, чтобы он был наполненным Словом Божьим. Чтобы он был человеком веры в Слово Божьего, чтобы он был невеселым. Или чтобы он был угрюмым каким-то неинтересным. Это дьявол делает людей неинтересным. Это дьявол дает депрессию. Это дьявол дает гнетение. Это дьявол дает ропот. Это дьявол дает страх. Это дьявол дает сомнение. Если у вас есть Слово Божье, живет в вас, Бог говорит, вы выйдете с весельем. Выйдешь с весельем. Очень просто можно знать, кто живет Словом, кто насыщает себя Словом или нет. Если ты все время грустным, проповедуй как хочешь. Ты не живешь этим Словом. Можно проповедовать в голове, но не в сердце. Но если ты живешь Словом Божьим, если ты сеешь Слово Божье в твою жизнь, ты не будешь грустным все время, плачущим. Пускай дьявол плачет. Кто-то говорит, как у вас суд? Вы помните, у нас суд должен быть в понедельник. Я даже забил. Как это, эти самые не явились, ответчики или как называется.
Ani навено придут, короче, перенесено на 14 число. Это мне не волнует. Пускай суд идет, я все равно радостный. Это то, что Бог говорит. Если ты принимаешь Слово Божье к себе, как дождь и снег, то Бог говорит, ты выйдешь весельем. Слушай, твоей ситуации, твоей проблемы, ты выйдешь весельем. Весельем значит, ты выйдешь с победой. Если твой муж пьет дома, ты выйдешь из этой ситуации с весельем, если ты будешь работать со Словом. И будешь сеять Слово твоей жизни. Если у тебя проблема несогласованности с бизнесом, или у тебя проблема в бизнесе, начни верить Слову Божьему, начни провозглашать Слово Божье, начни цитировать Слово Божье, что я верю Слову Божьему, будет не так. Ты выйдешь с этого кризиса экономического весельем. Ты выйдешь с этого финансового банкротства с весельем. Бог говорит, что ты выйдешь с весельем, если ты будешь работать со Словом. Если Слово Божье будет посеяно в твоей сердце, в твою жизнь. Пускай любая ситуация приходит, любая ночь приходит. Мы понимаем, что ночь бывает, сумерки бывает. Но если ты погружен в Словом, если ты укреплен в Слове, слушай, ты все равно выйдешь с весельем. Давайте мы скажем, я выйду с этой ситуации с весельем. Я выйду с этого обстоятельства с весельем. Я буду радоваться. В конце концов, я буду радоваться. В конце концов, я буду веселиться. В конце концов, победа за мною. Господь, я верю в Тебя. Твое Слово произведет результат моей жизни. Твое Слово произведет веселье на мое лице. Я верю в Тебя, Господь. Я выйду с весельем. В моем бизнесе я выйду с весельем. На моей работе я выйду с весельем. С моим призванием я выйду с весельем. В моей семье я выйду с весельем. С любой сложности моей жизни я выйду с весельем. Итак, делая так, вы выйдете с весельем. И будете провождаемым миром. Спросите у людей, которые окружают меня на работе, в офисе. Я не могу, вы когда не можете видеть, что я беспокоюсь. Мир всегда. Пускай небо сваливается, я молчу. Я сохраняю свой мир. Пускай любое разочарование приходит, хорошо, я не возмущаюсь. Кто-то говорит, пастор, вы такой грустный сегодня. Я не хочу их обижать. Я говорю, хорошо, молитесь за меня. Но внутри себя я говорю, что еще меня не знает. Потому что я могу быть внешне так молчаливый, но не грустный. Бог говорит, что мы выйдем с миром. Мы будем сопровождаемы в миром. И это, конечно, не зависит от того, что мы делаем внешне. Кто-то внешне кричит, а внутри он беспокоен такой, что он не может спать ночью. Спроси у моей жены, если как мы живем, она когда-нибудь видела, чтобы я не спал ночью. Наоборот, я могу храпеть и ее мешать не спать. При любой проблеме, я лучше буду спать и скрипить, или как храпеть, да, чем не спать. Наоборот, никогда в жизни. Бог говорит, мы выйдем с миром, а мы выйдем с весельем и будем сопровождаемым миром. Библия, Бог обещает нам мир, который превыше всякого разума. И говоришь, значит, ты всегда веселый. Я говорю, кто сказал? Нет, не всегда. Но поэтому Библия написано, что ты выйдешь. Может, в какие-то ситуации бывает, но ты выйдешь с весельем. В конце концов, это результат. Речь идет о результате. Допустим, что-то случилось, кто-то погиб. Недавно я слышал, погиб какой-то муж нашей сестры. Очень недорогая такая сестра. Такая хорошая семья. Вы знаете, у меня наступила грусть. Это не у меня горе, но Бог говорит, что плачешь ты с плачущим. И я даже плакал.
не так было плохо, потому что действительно мы люди, у нас есть чувства, но мы вышли потом. И мы выходим с любой ситуации весельем и миром. Мы сопровождаем им миром. Что значит сопровождать? Это значит, что-то следует за тобой. После любой события, которое ты прошел в свою жизнь, ты будешь сопровождаем миром. Вы слушаете меня? Поэтому не возмущайтесь. Если ты только будешь сеять слово в себе, ты увидишь, в конце концов будет мир. Ты будешь сопровождать этим миром. Если ты будешь сеять слово в свою жизнь, ты увидишь, ты видишь этой ситуации с весельем. Так будет. Только сеять слово. Даже если ты не понимаешь, братья и сестры, иногда мы сеем слово. Словом, ранами Иисуса я исцелен, я знаю. И мы вроде бы мы верим. И ничего не происходит. Слушай. Все молились, ничего не произошло. Слушай. Все равно не огорчайся. Все равно это не есть повод, чтобы огорчаться. Вы знаете почему? Потому что Божье расписание, не наше расписание. Мы думаем, уже все, Бог не сделал это, уже все. А потом Бог что-то делает, мы понимаем, что, слава тебе, Господь, что ты тогда не сделал. Потому что если бы ты сделал это по моему расписанию, было бы плохо. Слава Богу, что ты не ответил на мою молитву тогда. Слава Богу, что ты задержался. Поэтому, братья и сестры, успокойтесь. Даже если ты думаешь, что все развалилось, все плохо. Хорошо. Не спеши обвинять Бога. Не спеши бросать камни на Бога. Не спеши разочароваться. Продолжай сеять слово. Продолжай сеять слово веры, слово надежды, слово утешения в себе. И ты увидишь финал. Будет хорошим. Итак, вы выйдете с весельем и будете провожаемым с миром. Горы и холмы будут петь перед вами. Это значит, обстоятельства будут подчиняться вам. Обстоятельства ваши, какие бы они ни были сложные, они станут радостными. Горы и холмы, когда они поют, это значит, это радостное событие. И все деревья в поле рукоплескают вам. Даже те, которые оставили вас, которые пренебрегали вас, которые были со стороны, они потом будут вас плескать. Да, ты такой хороший. Знаете, у нас сейчас суд идет, да? Никто не понимает ничего. Они что с ними такое? Вы знаете, когда мы видим с этой ситуации, все начнут говорить, да, мы с вами, все. Мир такой. Слава Богу, пускай радуются с нами. И Библия говорит в 13 стихе, вместо терновника вырастет кипарис. Что такое терновник? Это то, что тебя колет, да? Правильно? Пустыня, когда ты ходишь, она тебя делает неприятно. Правильно, да? Кусты, да. И вместо этих куста, Бог говорит, что будет кирпас, будет карпис. Кипарис. Это лучше, намного лучше растение, чем терновники. Аминь. И вместо крапивы вырастет мирт. И это будет во славу Господа. И знамение вечное, незакрушимое. Открой это местописание. Как вы это понимаете, что вместо терновника вырастет кипарис? Это значит, вместо того, что тебе делает неприятно, другое обстоятельство поднимется, которое утешит тебя, которое будет красивое, которое тебя сделает красивым. Вместо крапивы возрастет мирт. И это все будет во славу Господа. Возьмите Слово Божье, скажи, что Господь, я верю это. Вместо... Не надо повторять. Просто вы будете молиться сами. Возьми это слово 13 стих. И говорит, Господь, я верю, что вместо терновника в моей жизни вырастет кирпас. Кипарис вырастет в моей жизни. Вместо
Драка в моей семье, Господь, будет мир и гармония. Вместо непонимания, Господь, будет согласие. Господь, вместо наркомании в моей семье будет послушание и покорность Божия. Вместо алкоголя, Господь, будет веселье и радость. Вместо болезни в моем теле будет сила и крепость. Вместо разочарования и неудачи, Господь, моя жизнь приобретет покой, радость и веселье. Давайте откройте это слово Божье. Посейте это слово в вас прямо сейчас. Посей это слово в себе. Скажите, я верю в Тебя, Господь. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Поговори с Богом. Господь, я сею это слово в мою жизнь. Что вместо терновика у меня вырастет кипарис. Я сею это слово в мою жизнь. Что вместо этой сложной ситуации в семье у меня будет гармония. Вместо этого банкротства, которое в миру, которое в бизнесах в миру, у меня будет процветание. Я сею это в мою жизнь. Я верю в Тебя, Господь. Вместо Господь, этого крапивы, у меня вырастет мир. Я верю в Тебя, Господь, что вместо этого неудачи, вместо этого разочарования, у меня придет, Господь, ко мне придет гармония, радость, веселье, наполнение, полнота придет. Я верю в Тебя. Назовите ваши ситуации, ваши обстоятельства Ему и скажите Ему, Господь, я сею это слово. Я верю в Тебя, Господь. Будет так, будет как Твое слово написано, потому что я принимаю Твое слово правильно, потому что Твое слово так говорит, и я верю Твоему слову, Господь. Я верю Твоему слову, что Ты даешь семя сеющему. Господь, это будет в моей семье, это будет в моей семье, это будет в моей семье. Я выйду с этой ситуации весельем. Я выйду с этого обстоятельства с весельем. Я выйду весельем во имя Иисуса. Веселье будет мое. Именем Иисуса Христа. Я буду сопровождаемым миром во имя Иисуса. Мир будет финал этой ситуации в моей жизни. Поговорите с Господом. Поговорите с Иисусом. Поговорите с Иисусом, пожалуйста. Поговорите с Иисусом. Поговори с Ним. Поговори с Ним о своей ситуации. Расскажи Ему. Давайте закроем глаза всем. Каждый говорит с Богом. Выражай Ему твою веру. Вспоминай все местописания, другие местописания, которые относятся к твоей ситуации. И скажи, Господь, я верю, что Ты это сделаешь. Я верю, что Ты меня избавишь. Я верю, что Ты мне поможешь. Ибо Твое слово сказано, за то, что Он возлюбил меня, избавлю Его. Я верю, что Ты избавишь меня. Защищу Его. Я верю, что Ты меня защитишь. И потому что Он познал имя Мое, избавлю Его и прославлю Его. Скажи Богу, я верю этому слову. Ты избавишь меня и Ты прославишь меня. Господь, Ты прибежище мое. Ты моя защита. Ты моя кровь. Откажись от страха. Не позволяй страху владеть тобой. Не позволяй смущению, сомнению, ропоту овладеть тобой. Скажи, я отвергаю этого всего. Я полагаю свою веру на Тебе. И у меня будет результат, будет выход. Давайте сейчас мы помолимся за тех, которые в зале. Поднимите ваши руки к Господу. Вы уже слышали Его Слово сегодня. Написано, Слово Божье тщетно не возвращается. Слово Божье тщетно не возвращается. Тщетным. Оно не возвращается так, как оно было послано. Уже было послано Слово Божье к тебе сегодня. Твое обстоятельство обязано меняться. И подчиниться, и послушаться этому Слову. Твоя трудность, твоя проблема должна и уйти. Чтобы послушаться этому Слову. Потому что Бог говорит, Его Слово не вернется тщетным. Now, ты прими это Слово сейчас. И скажи себе, Господь, в моей ситуации, для меня это Слово не будет тщетным. Для меня это не будет пустое Слово. Халумо сукомаба. И кетира маха кабурунто. И маrakуko bosoko. Malinte kalanda. Mahоbo соко баба. Инде мекетенде. Господь, мы уже слышали Твое Слово. Мы верим Тебе.
Ty zaboczysz o twoich tworzeniach. Tym более о твоих детях. Если Господь заботится о воронах, хома, сикабабу, сикенды. Неужели ты не видишь наши обстоятельства? Неужели ты не видишь эту ситуацию, которой мы пугаемся? Иисус, Господь именем Иисус. О, я прошу, чтобы ты двинулся, чтобы ты двигался против всякой силы, всякой ситуации, всякого обстоятельства, который теснит нас, который отяжелит нас, который давит на нас. Именем Иисуса я стою силой Твоего Слова, и я повелеваю, чтобы все то, что нас волнует, все то, что нас беспокоит, чтобы они все сейчас кланялись и падали перед нами во имя Иисуса. Я повелеваю всем противным обстоятельствам, всем противодействующим ситуациям, именем Иисуса. Покорите Слову Господу. Бог даст нам улыбку вместо печали. Он даст нам радость вместо слезы. И мы выйдем из этой ситуации с весельем. Господь, я молюсь, и я постановляю это Словом Твоим, что о чем бы мы ни молились сегодня, за что Твой народ взывает к Тебе, чтобы каждый из них выходил с этой ситуации с весельем во имя Иисуса. Чтобы веселье стал финалом этого дела. Чтобы веселье и радость стала концом этой проблемы во имя Иисуса. Господь, Ты говоришь, что мы будем сопровождаемыми миром. Мы выйдем с этой ситуации, и Ты будешь провожать нас миром. Именем Иисуса, я молюсь, чтобы Твой мир, который превыше всякого разума, пришел в наш дух, наше сердце, в нашу душу. Сегодняшнего дня мы верим, что мы вышли, и что Твой мир подкрепляет это. Именем Иисуса Христа. Ты это делаешь. Ты не глухой. Ты не инвалид, Бог. Ты действующий Бог. Ты живой и действенный. И мы будем свидетельствовать о Твоей славе. Во имя Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Спасибо. Спасибо. Иисус благ. И Он в контроле. Аминь.